Отношения. Нужно ли именно так выстраивать отношения в семье и почему? <свят> ну, давайте вспомним историю, то есть откуда же это все произошло. Книгу Бытие, в которой описывается начало семейной жизни между мужем и женой, Адалом и Евой, писал пророк Моисей. Это примерно 3000 лет назад он писал вообще вещи для того времени очень странные то есть мы знаем что тогда был строй патриархальный правильно мы все знаем что тогда был строй ну и нас сейчас так бы как бы в основном так и есть вот но там получается как есть такие слова оставить человек отца своего и матерь свою и прилепится к жене своей и будут два вплоть единого то есть вот как вы считаете, что больше? То, что присоединяется, или то, к чему присоединяется? Как бы вы рассудили? Наверное, больше то, к чему присоединяет, да? Но ну, если государство присоединяет к государству, да, то больше то, к кому присоединяют, а не то, что, к которое присоединяется. Значит, получается, что с этих слов видно, что ну, как бы жена больше даже и более важнее или главнее, да? Так получается, что муж прилепляется к жене, что жена основа, а муж как бы своего рода предаток. Вот. Почему же потом произошло такое, как после грехопадения Господь сказал Еве, что к мужу твоему влечение твое, и Он будет господствовать над тобой. То есть, значит, до этого периода такого не было но нельзя конечно это трактовать что жена могла делать все что хотела то есть плоды ее деятельности мы потом уже с Библии знаем вот что жена она вообще более чувствительней женщина она более эмоциональный вот я даже как бы общаясь с медиками там психологами и так сам изучая вот слышал такую цифру, что жена, женщина более чувствительнее мужчины примерно в раза три. То есть она может, может быть в три раза э, счастливее, в три раза более несчастнее, в три раза красивее, в три раза безобразнее. Ну если пьяная женщина, сравняясь с пьяной мужчиной, например. Вот. Она может быть в три раза более милосерднее и в три раза более жестокой. То есть самая жестокая месть, самая жестокая месть, это мы знаем, что это месть женщины. Вот. И соответственно почему и нечистый начал искушать человека через его жену. Один военный политик так и сказал, что если хочешь уничтожить народ или завоевать народ, разврати женщину, все остальное она сделает уже потом сама. Вот почему раньше, да сейчас вот многие страны, в которых еще сохранился патриархальный уклад жизни, они это, это все прекрасно понимают и женщину стараются как-то беречь. Ну, хотя бывает, что там с перегибами. Но все-таки это именно из-за того, что если уберечь женщину, это значит уберечь семью, а это значит уберечь государство, это значит уберечь народ. Если не уберечь женщину, это значит все, все пропало. Вот. Ну и, конечно, сатана же это прекрасно понимал, он же умный. Вот. И он начал искушать именно человека через Еву. Но почему? Зададимся вопросом. Ведь сатаны там, там уже не могло быть, он же был изнан. Он же с рая был изнан, он не мог туда уже зайти. То есть ему туда вход был воспрещен. Как же он начинает искушать? То есть почему Ева начала общаться со змеем? Вот. Ну, как говорили святые отцы, что… До грехопадения человек имел способность телепатического общения на огромное расстояние. Вот. И э, мы видим, что Ева согрешила еще до того, как начала общаться со змеем. Где мы это видим? Когда э, змей сказал, что правда ли, подлинно ли, сказал Бог, не ешьте от всякого плода. Вот. Она сказала нет. То есть она вообще уже не должна была разговаривать. И то, что она сказала, это уже неправильно было, даже если это и правильно. Но говорит, нет, только от древа познания добра и зла. Потому что сказал Бог, что в день, который мы сидите или прикоснетесь, смерть умрете. Но ведь Господь не говорил такого. Господь говорил только не ешьте, а Ева сказала и не прикасайтесь. То есть она что сделала? Она ужесточила заповедь. Она ее захотела сделать более совершенной, чем дал ее Господь Бог. Понимаете, то есть на что это была претензия? И, соответственно, наверное, же Сатана это и почувствовал. Он почувствовал, что Ева уже готова к тому, чтобы с ней начинать разговор. А мы знаем из истории, все попытки что-то сделать лучше, чем сделал Бог, они заканчивались очень трагически. В любой сфере деятельности, вот, будь то клонирование, будь то еще что-то, это все попытки сделать лучше, чем сделал Господь Бог. Соответственно, это уже, как этот грех называется? Гордыня. Да? Это грех сатаны. То есть вот почему дальше Ева и начала падать. То есть причина была уже в ней давно заложена. И соответственно почему? Потому что ну вот есть такая пословица выражение лучшее враг хорошего. То есть вот когда пытаешься часто сделать еще лучше, чем есть, вот есть хорошо, надо еще лучше сделать. Вот часто бывает потом беда. И вот э, желание Евы было еще лучше сделать оно вылилось в то, что ведь хорошее желание, правильно, сделать лучше, чем есть. То есть как говорили святые отцы, что 99% зла в мире делается с благих намерений. Вот. И Ева, она начала делать то, что не должна была делать. То есть это не ее функция. Если сравнять мужа с женой, то муж э, ⁇ это глава, а жена ⁇ это сердце, то есть сердце семьи. И э, если задаться вопросом, кто главнее то нельзя сказать, кто главнее. Вообще слово «кто главнее» даже, знаете, как переводит? Вот само понятие. Кто глава? Кто главнее, то глава. Да, понятно, что с этой точки зрения главней муж, потому что он глава. Но что более важно, то здесь нельзя сказать, что глава более важнее, чем сердце. Но что не будет сердца, ничего не будет. Вот. И Господь так создал человека, мужа и жену, чтобы они взаимно друг друга дополняли и развивали друг в друге и друг от друга то, что им не достает. То есть мужчина — более чувствительность, женщина — более разум. И это должно было быть как одно целое. И когда было все в гармонии без греха, тогда никто не задавался вопросом, он не стоял, кто важнее, кто главнее, кто глава, кто... Понимаете, там, где есть любовь, абсолютная любовь, там такие вопросы просто не стоят, когда все четко исполняют свои обязанности. Вот, это уже как следствие грехопадения. И э, задача Адама была, что, ведь он же мог остановить потом Еву. Мог. Он этого не сделал. Дальше он же мог потом призвать ее к покаянию вместе с собой. Мог, он этого не сделал. Когда Господь спрашивает, ведь согрешила кто первая? Ева. А Господь спрашивает с кого первого? С Адама, с мужем. то есть муж глава, да? И слово замужем, то есть быть замужем. И Господь показывает, что все равно, хоть и Адаму поступил, не как муж, не как глава семьи, да? Вот. То есть он не исполнил свою функцию, своих обязанностей, прямых, мужских. Вот. Почему? Потому что он очень сильно любил Еву. Очень сильно любил Еву и ради этого пошел на этот шаг. Но, как говорится, он же знал, что надлежит любить больше, в первую очередь, кого? Господа Бога. То есть если все на своих местах будет стоять, вот это вот духовная любовь в том числе, вот, то все будет тогда в порядке. Но этим, к сожалению, поменяли, эти понятия, то есть человеческое стало выше божественного, и результат оказался печальным. И последний раз, когда Господь взывал уже человека к покаянию, то есть Господь не сказал же сразу, «Адам, я знаю, что ты ел». Вот. А Он сказал, «Не ел ли ты, давая возможность Адаму самому признаться?» И что сказал Адам? «Жена, которую ты мне дал, Дала мне и я ел. То есть, ну ты ж мне такую жену дал, Господи. Вот. То есть пока жены не было, все было нормально. Ну и ты такую дал. То есть, кто виноват? Бог и Ева. Вот. А Господь спросил Еву, она говорит, ну то змей меня виноват. То есть, если бы они покаялись тогда, ведь все началось с чего? То есть Ева бы увидела, если бы каялся Адам, то покаялась бы она. То есть, понимаете, все равно хоть жена бывает выскакивает за мужа, то есть она что-то начинает делать там такое, все равно потом она, если что-то получилось не так, она все равно за него прячется. Понимаете, и ответственность, Господь вот этим моментом показал, что ответственность, как бы мужчина не пытался ее обойти, он все равно будет спрашивать первого мужа. Он для того его первым сотворил, потому что. Вот. И вот это очень важно понять, что такое распределение ролей, такое распределение ролей, что муж, глава, а жена это сердце, оно не просто правильное, оно необходимое для того, чтобы уничтожить институт семьи, чтобы, как бы сказать, унизить достоинство женщины. А ведь смотрите, женщина-то она даже в некотором смысле даже более одаренная по чувствительности. И именно ей Господь дал величайшую такую миссию 9 месяцев выращивать в себе, взращивать ребенка, носить. Понимаете, то есть она дает вместе с мужем дает жизнь, и она 9 месяцев ее сохраняет, чего не может муж. Ну никак не может. Сейчас есть такие попытки, конечно, я знаю, что... Сделать так, чтобы мужчина вынашивал ребенка. Я вам сразу скажу, этого не получится. Не получится, потому что это уже есть сатанизм. И э, она его потом и кормит. То есть женщина более даже в некотором смысле одарена, чем мужчина. Церковь почитает больше кого? Ну вспомните, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим. То есть в лице Пресвятой Богородицы э, женщины больше достигли в некотором смысле, чем мужчины. Вот. И нельзя сказать, что церковь, вот говорят она, вот там как-то унижает достоинство женщины, и все наоборот. Никто так не превозносит женщину, как православная церковь. Но в то же время надо как добродетели проявить рассудительность. Везде нужна обязательно рассудительность. И для того, чтобы уничтожить как бы, способности женщины, Необходимо, создается такая, допустим, одна из организаций, называется феминистическое движение. То есть они якобы за женщин, а на самом деле нет. Они против женщин. Почему? Потому что они пытаются, например, из глаза сделать ухо.